Всевышнего в крови Бога Небесного водворится. Речет Господи, весь заступник мой, еси прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него. Яко то избавят тебя от сети ловчи и от слове семя тежно, плечма своим осенит тебя и под крыле Его надеешься. Оружием и будет тебя истина Его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного. Падет от страны твоя тысяча, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь. Яко ты, Господи, упование мое, вышнего положилось и прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему. Яко ангелам своим заповесть о тебе сохранить тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь камень ногу твою. На аспиды Василиска наступишь и попереши льва и змея. Яко на мя упала и избавлю им, покрыю и яко познай имя мое. Воззовет ко мне и услышу его с ним весь.